На центральній ялинці засяяли новорічні вогники. 26 грудня на центральній площі міста відбулося урочисте відкриття головної міської ялинки, біля якої зібралася багато маленьких ізюмчан та їхніх батьків. Зі святами присутніх привітав ізюмський міський голова Олександр Башко. Новий рік, год не навірна саме лучші праздні які ми празднуємо в празнентічені года. Это праздник и взрослых, потому что он возвращает их в детство. Это праздник, конечно, всех вас, ребят, потому что он начинает череду целых приятных праздников. Во-первых, только с первыми ударами курантов вы сразу стали на год старше, потому что ваши уже дни рождения уже будут в новом году. Кроме того, уже половина пути пройдена учебного года, а вторая половина всегда это лучше. Кроме того, 12 часов вы проходите практически половину зимы, а там уже лето. И кроме того, впереди вас ожидают ваши каникулы, ваши сверстники, ваши увлечения, ваши приключения, с которыми вы можете поделиться в школе. Это прекрасный день, который венчает Новый год. Но прежде всего, это, конечно, открытие елки, символа Нового года, который венчает и желает вам, детям, в следующем году хорошо учиться, быть здоровыми, слушать родителей и, естественно, получать все радости жизни, которые вам свойственны в этом, в этом мире. Но всех вас объединяет одно. Что новый 2015 год вы встречали такой дружной компанией в нашем любимом городе Изюме. С новым годом вас, молодые изюльчане! Діти Маруса Снігуренка привітали дітей зі свята. Під новорічну музику діти танцювали та розважалися. Напередодні серед учнів навчальних закладів міста пройшов конкурс на кращі новорічні іграшки, які тепер прикрашають головну ялинку. Переможцям на сцені були вручені дипломи та подарунки. І ось настала довгоочікувана очікувана Ялинка на центральній площі заселила, а діти навколо зеленої красуні почали водити хоровод.